Друзья мои, всем привет из солнечного Тбилиси. Проезжаем мимо 4-го и 2-го микро в Аркетыле. Налево вот бывшая русская школа. Здесь я уже вам снимала, показывала. Ну, а это направо здесь уже стал, как говорится, новый район. Дома, новостройки. На улице жарища. Лето настало. Вот здесь тоже дом строят. 2, 4, 6, уже 7 этажей. Вот так. Все меняется. Кто здесь жил, даже можете не узнать. Направо, что здесь посадки. Посадили деревья, елочки или сосны. Здесь у нас налево, по-моему, обучают вождению, как я поняла, раньше видела здесь. Ну, а эта дорога ведет к Тбилисскому морю, водохранилищу. Направо, налево, ну, а направо, если пойдешь, то можно проехать мимо этого Аркетыльского совхоза. И вторая сторона дороги, которая покороче, которая ведет в город уже. Здесь дорогу уже нет, не до конца сделали. Я думала, уже до конца сделали. Отсюда виден Хуалинг. Вот видите, какие здесь ямки. Качает во все стороны. Новый город Тбилисского моря. И Тбилисское водохранилище. Вот так выглядит море. Приехали мы к морю. Сейчас выйду, сниму. Правда, ветер. Плохо будет слышно. И людей тоже не очень много. Так, друзья, Тбилисское море, водохранилище. Видите, какие волны? Ого-го. Людей не очень много. Ласточки летают. Что они там ловят, не знаю. Наверное, мушек каких-то. Что здесь летают, бабочки. Машины вот там далеко. Рыболовы. Какая красота, друзья. Апрель. Я после первого дня ремонта решила выйти прогуляться. Была возможность. О, плащ улетает.
самолет летит. Пусть Бог бережет всех, кто там на борту. Счастливого пути. Божьей охраны всем. Хорошей посадки. Вот такие кочки. Сейчас будет машину трясти. Так что звеняет. Проедем немножко туда дальше. Ты наверх поднимайся, потому что там не сможешь. Да, ветер, конечно. Аж слезы пошли от ветра. Кто-то на лодке ловит рыбу. О, хорошо устроился. Лодка надувная. Вижу, да? Да. Конечно, здесь кочки на кочках. Невозможно ехать. Интересно, сколько здесь рыбы. Можно поймать. Здесь стоят запретные знаки, уже все. Плавать здесь нельзя. Везде, везде, везде. Раньше люди купались, а сейчас, наверное, уже все. Там на протяжении всего этого берега. Там дальше есть платный пляж. Может, только туда, наверное, теперь. Но это далековато. Хотя люди вон сидят, конечно, после себя сидели, вернее, мусор оставили. Человек принес раскладное кресло и ловит рыбу. Как хорошо. Думаю, что для того, чтобы приготовить один обед, поджарить там или что там они готовят из этой рыбы будет. Да, мусор, конечно. Вот.
рыбаки сидят. И рыба будет и загар будет. Точно. Такое солнышко. Любители. Не знаю, какое от этого они получают удовольствие, наверное. Получают. Полезное с приятным. Совмещают. Да, и всех на головах шапки, шляпы. Потому что загоришь. И еще как течет. Наверное, вот это место хорошее, потому что все в одном месте ловят. Уже они знают, естественно, места. Мне здесь объяснили, что из-за того, что вода поднялась здесь, и трава, которая под водой, и рыбки приплывают, и потом уже ее едят. Поэтому и, наверное, рыбы много здесь. Плащ я не снимаю, потому что ветер сильнейший. Там море далеко.